Продовжуємо нашу конференцію далі. Сподіваюся, це great fun. або перерві. Вдалося поспілкуватись, познайомитися з новими людьми, завдати контакти, домовитись про можливе партнерство, можливо, ще щось. І ми продовжуємо нашу конференцію. Ми вже знали, як робити ігри від чудової доповіді Павла. Ми знали, як отримати за це гроші від Андрія, ми знали про нові ринки від Саші. І тепер е, виникає питання, якщо зробили гру, поставили її, е, як дослідити, що роблять користувачі в грі, якими засобами, якими інструментами можна дізнатися, як її покращити. Саме на цю тему наша наступна доповідь від Євгена Галкіна з компанії Google, який розкаже нам, що ж ми знаємо про нашу гру. Спасибо. Привет всем. Я работаю в киевском офисе Google и занимаюсь, ну, работаю с IT-компаниями. Уже достаточно давно, где-то три с половиной года работы, а вот IT-компаниями занялся всего месяц назад. Вот поэтому, может быть, словите меня на какой-то, не знаю, не какой-то специфике, но тем не менее. Хотел с вами поговорить о том, что вы знаете о своей мобильной игре. Вот, казалось бы, вопрос такой странный. Ну, конечно, вы все знаете о своей мобильной игре. Вы же ее делали, э, может быть, там вы даже ее писали, сами там помните код весь наизусть. Э, Но, ну, тем не менее, вот давайте э, попробуем ответить на такие вопросы. Э, ну, сколько люди проводят в среднем в вашей игре? Э, что они покупают, если там есть какие-то набор а, какие устройства они используют? Ну не, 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 не примерно, не приблизительно, да, а, а вот в долях. Да. А, сколько в день у вас активных пользователей игры? То есть вот вот это все вопросы, на которые обязательно нужно знать ответы. А, для чего? А, вот об этом мы сейчас поговорим. А, как обычно происходит а, ну, разработка и, скажем, Производства игры, да, ну, не с точки зрения вот, написания ее, да? а целый-целый цикл, полный цикл. Ну, сначала мы ее создали, мы ее написали. Дальше начинается очень сложная интересная задача о том, как ее донести миру. Вот. И об этом обязательно нужно думать, потому что вот то, что я наблюдаю сейчас, общаясь с людьми ну, скажем, с разработчиками, с компаниями IT-направления, очень часто люди не задумываются о том, что, что делать дальше, как, как, они, как они планируют запускать эту игру в мир или там, любой IT-продукт. у разработчиков очень часто есть такая святая вера в то, что достаточно просто сделать какой-то качественный продукт, какой-то классный, там, с набором каких-то обалденных фишек, запустить его, а он уже сам как-то там пойдет. Да? Ну, ну, не, не пойдет, скорее всего, да, вот, вот нужно задуматься о такой ужасной, наверное, для разработчика штуке, как маркетинг. Это вообще что-то такое совершенно страшное, продажи, о боже. Ага. Да. Вот. Но об этом нужно думать обязательно, потому что это обязательно как бы, составляющая вашего успеха. А, вот, то есть мы, мы запустили это все в мир, мы а, нагнали там инсталлов, нагнали пользователей, которые скачали ваше приложение его установили и тут на самом деле и тут не заканчивается приключение тут нужно понимать опять таки кто эти люди что они делают как они используют ваше приложение ну одно дело если у вас платное приложение где люди просто платят за, за, за скачивание да за установку ну, окей, тогда тогда наверное вам все равно ну, кто угодно его вот скачал заплатил главное что деньги пришли да? А совсем другая ситуация, когда у вас какие-то внутренние платежи, когда у вас встроенная реклама, да, и у вас монетизация построена на рекламе. Вам очень важно, чтобы люди активно, часто, много использовали ваше приложение, много времени в нем проводили, много обновляли скринов и тому подобное. Вот как, как увидеть эту статистику, я хотел бы с вами поговорить сейчас. Почему? Потому что у нас недавно вышел такой замечательный продукт, ну, как бы это не новый продукт, это просто надстройка над существующим, над Google Analytics. Кто знает, что такое Google Analytics? Может быть, пользовался когда-нибудь? Отлично, многие знают. Ну, наверняка вы пользовались Google Analytics с точки зрения анализа сайтов, да, статистики сайтов. Вот и э, раньше какое-то время вроде бы можно было вот вот этим стандартным э, интерфейсом э, отслеживать и, и статистику по мобильным приложениям, но это были такие, ну, если честно, немножко костыли, то есть там там была терминология веб-сайтов, да, там просмотры страниц, э, не знаю там э, что там еще, ну, то есть ты, вот все термины, все метрики, они все были веб-сайтовые, они да, не не не, не заточены под приложение. А сейчас да. же вот где-то сколько? Ну, два месяца, кажется, тому назад, э, вышла наконец-то полноценная аналитика для мобильных приложений. Э, это очень важный апдейт, и я хотел бы с вами об этом поговорить детальнее. Да, почему это важно? Э, почему важно отслеживать, почему важно э, понимать, кто ваши пользователи и что они делают в вашем приложении. По очень простой причине, потому что э, разработчиков на самом деле в мире очень-очень много. Приложений в мире очень-очень много, их становится все больше и больше. Несмотря на то, что спрос растет, но и предложение тоже очень сильно растет. Вот, по последним данным, App Store, где-то, по-моему, месяц назад там, выдавал свои цифры, у них уже больше миллиона приложений, больше миллиона да, приложений на а, их маркете. А, в Google Play, по-моему, два месяца назад обновлял данные, это было 7, более 700 тысяч приложений. То есть сейчас уже очевидно тоже где-то близко к миллиону. Каждый день на, на Play заливается более 600 приложений. То есть вы представляете, вот вместе с вашим, которое вы там, вы на ним корпели, тратили время, вкладывали там силу и там, не знаю, время и, душу, кроме вас еще заливает еще 599 людей. Вот. Поэтому, поэтому очень важно заниматься продвижением, заниматься анализом и понимать, что происходит в вашем приложении. Кроме того, для чего это еще нужно? Для того, чтобы правильно оценивать рынки, то есть куда, куда вам стоит выходить со своим приложением. То есть откуда, откуда, откуда приходят люди, которые скачивают его, которые им пользуются уже сейчас, на какой рынок стоит обратить внимание. Вот интересный, интересный слайд справа, там видно, что... Япония просто стремительно растет в, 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 в количестве скачиваемых там, используемых приложений. Для, для App Store это вот сейчас самый быстро растущий рынок. И он уже достаточно большой, то есть он уже занимает там, 6% от общего вот этого пирога. И кроме того, он, он очень быстро растет. Россия на втором месте – это тоже супер-быстрорастущий рынок. То есть иногда имеет смысл выходить как-то локально на какой-то не самый большой рынок, ни на US, ни на UK, да, а вот как, ну, по-моему, насколько я знаю, Angry Birds вот точно так же выходили на, по-моему, на финский рынок сначала, то есть они сунулись на американский, поняли, что там, ну, очень все сложно и, и тяжело, и нужны большие бюджеты, и, и вышли на локальный небольшой рынок в Финляндии, где уже там оттуда начали расти серьезно. А, пошли дальше. А, Опять-таки, для чего отслеживать? В том числе и для того, чтобы правильно понимать, как вы будете зарабатывать деньги, или как вы уже сейчас зарабатываете деньги. А, часто об этом не задумываются, когда создают игру. То есть ну, они ну, часто думают, что сейчас я классную какую-нибудь игру сделаю, залью на маркет, а там уж подумаем, как мы на ней будем зарабатывать. Это все нужно учитывать с самого начала и понимать. А, вот, допустим, Можете видеть на этом графике, что несмотря на то, что растут все э, типы оплат, э, но самые быстро растущие это все-таки вот внутренние платежи и НАП. Э, то есть идет потихоньку такой немножко переход от модели чисто платных приложений в, э, в такие бесплатные, да, фрейминг, когда ты там скачиваешь и что-то уже докупаешь. Почему? Потому что ну, барьер действительно очень простой, то есть тебе не надо ничего изначально платить, ты закачиваешь, начинаешь играть, в это все вливаешься, втягиваешься. И плюс еще один большой положительный момент для разработчика в этом плане, то что ценность одного юзера на, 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 на длинном периоде времени, она гораздо больше. То есть это не то, что вы за один доллар там, продали человеку, он, он один раз оставил этот доллар и все, ну, все, дальше он использует ваше приложение, там, не знаю, может быть, даже пишет вам в сапор, то есть вы на него тратите время, а денег он больше не оставит, скорее всего. Да, тут же все-таки классно то, что можно на длинном периоде взять больше. Еще один важный момент, с которым, скорее всего, вы столкнетесь, это привлечение трафика. Причем сейчас я говорю не только о платном привлечении, в любом. То есть рано или поздно нужно будет задуматься о том, как рассказать миру о своей игре как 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 сделать так чтобы люди обратили на нее внимание они а не, а не на вот те вот 599 других которые залили в тот же день вот и давайте поговорим о, о, о одном из кейсов вот ребята из дрей мы с ними сейчас работаем и в частности вот по, по трем играм получили достаточно хорошие результаты давайте дальше что, что было сделано? То есть мы привлекали трафик из AdMob, то есть система AdMob это самая большая мобильная рекламная сеть, которая сейчас является частью Google AdWords. То есть это наша рекламная система. То есть любой человек, в принципе, любой, любой там, разработчик, он может привлекать трафик к себе мобильный, таргетированный трафик через эту систему. Запускаем запуская панера, либо текстовое объявление и э, причем там очень много интересных возможностей как отслеживание там э, отслеживание стоимости конверсии то есть вы каждый каждый день каждую минуту можете видеть сколько вам стоит один человек который скачал да, э, там, э, можно нацеливать по очень многим параметрам ну то есть это, это такая возможность привлечь хороший таргетированный трафик. Вот, чего, на что нужно обращать внимание, то есть на самом деле количество инстолов это не единственный параметр, на который стоит обратить внимание. То есть не просто там нагнать инсталлы, ну нагнать инсталлы это достаточно простая задача. Важно, что, ну с одной стороны, чтобы люди еще и комментировали и ставили рейтинги, почему, потому что это очень сильно влияет на вашу позицию в Google Play на самом деле иногда бывают ситуации, когда идет прилив инсталлов, но тем не менее реклама... ну, там, не рекламодатель, а в принципе там, владелец приложения, он не видит какого-то движения в плане его мест в Google Play, да, он не видит того, чтобы там, он поднимался. Очень важные моменты это отчет, это отзывы, это рейтинги, это плюс один на странице Google Play. То есть Эти все параметры, они в той или иной мере влияют на вашу позицию. Вот, поэтому думать нужно не только о количестве установок. Вот вкратце те, те результаты, которых мы добились. Вот справа видите вот эти графики вот зеленым кружком показано вот этот день запуска рекламной кампании, вот видите насколько выросли инсталлы вот. а средняя стоимость установки где-то получилась чуть больше одного доллара Ну причем это такой процесс, процесс улучшения там Постоянные, то есть вы все время можете эту цифру улучшать и там делать ее меньше, меньше, меньше. То есть это не, не та реклама, где вы просто там, не знаю, повесили бигборд там, на улице, и вот он, он может только висеть или не висеть. Да? А тут же, тут же вариантов очень много. Тут вы можете очень много улучшить, оптимизировать, постоянно работая над своей рекламой. А, опять же, анализируя вот то, то, о чем мы сейчас поговорим. Вот. Какие еще показатели? Ну, средний, средний CPC, CPC это там, стоимость клика да, по, по там, рекламе. Для таблеток был чуть дороже, для мобильных устройств дешевле, за счет этого и конверсия там лучше была, дешевле. Что очень важно было, на что еще нужно было обратить внимание, это качественные показатели. То есть то, насколько люди много проводили времени, сколько они экранов в среднем открывали за сессию. То есть, опять-таки, Сама цель не, не просто пригнать какое-то количество инсталлов. Да? Важно, чтобы эти люди что-то потом делали и пользовались этим приложением. Э -э, качественные показатели тоже были достаточно хорошие. Они были выше, чем средний трафик, в принципе, который приходил на эту игру. Да. Э -э, теперь давайте поговорим о вот, Google Analytics for Mobile Apps. То есть вот эта вот надстройка над Google Analytics, которая позволяет э -э, отслеживать трафик в вашем мобильном приложении. Чем она характерна? Достаточно много уже существует отчетов в этой системе по приложениям, причем метрики там именно вот, которые характерны для приложения, то есть это там показы экранов, да, там количество установок. Вот. Чем еще интересна такая, то что называется killing feature, это интеграция с Google Play и интеграция с AdMob. Это очень важно. Значит, с Google Play это вы видите, откуда люди приходили на вашу страницу Google Play. То есть, если вы занимаетесь э, продвижением вашей игры, вы привлекаете трафик к себе на игру на Google Play, э, неважно, там платный, бесплатный, какой угодно, вы должны это, это, это видеть. Да? И вот благодаря этой интеграции двух систем э, в Google Analytics Form Bile вы, вы эти данные увидите. Э, ну и кроме того, если в вашей игре вставлен код, э, если вы являетесь паблишером э, admob, вот благодаря вот этой интеграции AdMob вы тоже увидите сколько вы зарабатываете каждый день на, на рекламе э, какие люди вам больше там, приносят дохода э, допустим там из каких-то стран может быть люди активнее кликают там, на рекламу и больше вам генерируют э, дохода э, вот ну и еще там произошло обновление мобильного SDK тоже мы об этом вкратце поговорим и достаточно простой ну опять-таки простой процесс создания аккаунта он там Три клика и ничего сложного. А какие отчеты? Что есть в этой системе? Что, на что стоит обратить внимание? <coughs> ну, если разбить условно, скажем, анализ на преклик клик и пост клик. Вот, что у нас есть? У нас есть реклама, то есть вот, все, все, что относится к маркетингу, это реклама. А, там показы, клики и тому подобное. Это эти отчеты мы э, видим в, в системе Google Analytics. From а, кроме того, благодаря интеграции маркета мы видим, а, сколько было там скачиваний, а, ну, отзывы пока недоступны, но это там в будущем будут доступны, а, установки. И дальше вот когда уже человек установил, а, вот, вот этот пост-клик анализ, пост-инстал, наверное, да, анализ. То есть люди, мы мы пытаемся понять, как же люди используют наше приложение, что они в нем делают. Мы смотрим демографию, мы смотрим на каких устройствах они его запускают. Вот. кроме того, там, события лояльность, то есть лояльность имеется в виду, насколько они там часто, насколько какая у нас доля новых пользователей по отношению к старым, насколько часто они запускают наше приложение. Вот, то есть вот. Вот эти все параметры доступны. Кроме того, результаты. То есть, исследование результатов – это тоже очень важный момент. Если э, у вас э, есть какие-то встроенные цели в вашем, в вашем приложении, то есть, вы чего-то хотите от пользователя, чтобы он делал. Да? То есть, не просто там, запускал игру и себе играл, да? а у вас есть какие-то вот вполне конкретные цели, да, чтобы, допустим, больше людей не просто играло, а там регистрировалось, да, или там не просто играло, а еще и там покупало какие-то айтемы. Вот это все можно назначить целями, и более того, можно отслеживать, э, можно отслеживать доход от, от каких-то внутренних платежей и опять-таки смотреть там, ROI, то есть возврат инвестиций по вот этим всем проектам. Вот, ну, начнем э, с того, что, что у нас есть в интерфейсе это там дашборд, где, где собраны все э, все самые интересные отчеты. Там вы просто добавляете какие-то критичные метрики, которые вам вам э, больше всего интересны. Там, ну, допустим, вам интересно, сколько же за вчера, там, за последний месяц было инсталлов. Вы это можете видеть прямо на первом же экране. Или там какие какие э, девайсы, на каких девайсах чаще всего запускается приложение. Как, как люди используют приложение, ну, с одной стороны, нас интересует вовлечение, то есть э, там, сколько в среднем экранов на одного пользователя, сколько он в среднем открывает, или сколько он времени проводит в приложении. С другой стороны, нам интересно, чтобы, ну, конечно, они там оставляли какие-то деньги. Э, и, тут, и тут есть э, отчеты по доходам. Опять-таки, благодаря интеграции с admob вы можете видеть, сколько вы зарабатываете на приложениях. Э, вот. Благодаря интеграции с Google Play вы видите источники трафика, то есть откуда люди приходили на вашу страницу Google Play. Причем по каждому источнику вы видите другие метрики. То есть, допустим, вы видите, что по трафику, который приходил из, там, из Facebook, допустим, у вас активность была такая-то. А там, из там, той ссылки, которую вы оставили на каком-нибудь блоге, Активность была там совсем другая. Ну, то есть вы можете оценить, насколько хорошо конвертировался разный тип трафика. То есть вот, вот эти все вещи, о них нужно обязательно задумываться и учитывать. Очень полезные отчеты с точки зрения там, технической работы с приложением. Это вот на каких девайсах, на каких устройствах запускаются эти приложения. И плюс мы еще дальше поговорим, есть такой замечательный отчет о сбоях, где вы можете видеть, как часто происходили сбои в вашем приложении, с чем они были связаны и на каких устройствах чаще всего ваше приложение сбоило. Вот. Ну, в частности, смартфоны, можно на секунду назад, смартфоны, вы можете видеть разбивку по системам операционным, то есть какие, на каких версиях чаще всего используют ваше мобильное приложение, на каких устройствах его используют вот вы можете причем по каждому устройству вы можете опять-таки видеть подвязку остальных метрик то есть э, э, видеть активность что допустим люди на там, не знаю на Galaxy Nexus они больше проводят времени а на не знаю там э, не знаю, LG там Optima да они там проводят меньше времени ну как-то дальше кроме того э, вы можете видеть вы можете э, посмотреть вот эти э, скажем, пути людей в вашем приложении. То есть как они обычно используют э, ваше приложение, какие шаги они делают. То есть, допустим, там чек зашел, потом там 30% из, из аудитории пошли на регистрацию, потом из этих 30%, там не знаю, там 20% ушло почему-то. Почему они ушли? Вот тут надо сидеть и думать, ага, видимо, там им был непонятен смысл этой регистрации. Вот, то есть, вот вам этот, этот отчет поможет разобраться, где у вас, ну, например, где у вас отпадает аудитория, где, где они перестают играть в вашу игру и так далее. Дальше. Что-то о самых верных пользователях. Вот то, что в прошлом докладе рассказывали, что очень важно, это вот вовлечение, это время, проведенное в, в приложении, это то, насколько активно человек использует это приложение. Это действительно очень важно. И вот эти отчеты, они вам помогают увидеть, какая доля людей проводит времени, проводит много времени в вашем приложении, сколько людей проводят там меньше минуты, допустим, то есть почему они проводят меньше минуты. Вот, вот тут надо думать и смотреть остальные цифры, видимо, им непонятно, там, непонятен смысл игры, может быть. Да? Вот очень часто, кстати, один интересный кейс я слышал от разработчиков игр, когда они смотрели данные по статистике своей игры и увидели проблему с временем проведенным на одном из уровней игры. Там, там оно было слишком низкое, то есть почему-то ну, очень много людей отпадало, там очень большой был bounce rate. Да, и это помогло найти баг серьезный, то есть там был баг, там почему-то сложность была завышена, то есть люди просто ну, не могли этот уровень пройти, там большинство людей, и просто отпадало. Вот. Потом этот баг поправили. И э, ну, люди стали гораздо активнее использовать эту игру и там, гораздо э, больше стали тратить денег. Вот. То есть вот это яркий пример того, как аналитика может служить э, решением вот таких проблем. Отчет по неполадкам. Вот э, тоже один интересный момент. Вы можете видеть разбивку по типам неполадок, по э, опять-таки, можете связать эти данные с платформами, с там версиями операционных систем, на которых эта непол неполадка случилась. Эм, ну, опять-таки, с любой, любой другой метрикой, которая доступна там, с той же демографией, не знаю, э, с моделями устройств, на которых случались эти неполадки. Вы, вы все это можете увидеть в отчет. Эм, теперь о мобильном SDK, которая тоже недавно обновилась. Ну, Какие позитивы? С одной стороны, очень просто установить, то есть базовая установка там занимает, не знаю, минимум времени, там просто там добавляется, по строчка кода и ну, достаточно, достаточно просто и быстро. Кроме того, для пользователей позитив в том, что они могут, в принципе, там у них есть возможность отказаться от трекинга, то есть эта возможность есть. Ну и кроме того, это безопасность и экономность, потому что вся передача данных идет по SSL, и кроме того, отправка вот этих данных, она идет порционно, то есть это не постоянно нагружает телефон, там, нагружает батарею, то есть не, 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 не каждую секунду, когда вы используете приложение, идет отправка данных, а такими пакетами, когда там, не знаю, ну, я не очень знаком с техническими деталями, но ну, очевидно, когда там человек у человека хороший коннект, а да, может быть он там на Wi-Fi сейчас, вот тогда отправляется пакет данных в нашу систему аналитики. Поехали дальше. Ну, с чего начать? Все очень просто. Вот много из вас подняли руки, когда я спросил, кто из вас там видел интерфейс Google Analytics. Вы просто заходите в этот интерфейс и создавая новый профайл, вы увидите такой вот выбор между веб-сайтом или application. Вы просто выбираете Application, устанавливаете SDK и дальше начинается самое интересное, это анализ данных. Потому что там, в наше время получить массив данных это не проблема, данные там, нас окружают, их очень много, отчетов очень много, вот, в частности в версии для веб-сайтов около 70, по-моему, даже около 80 сейчас отчетов разных. То есть данные, данных просто очень-очень-очень много. И главная задача уже сейчас их не получить, а проанализировать и понять, ну, что, что, что все это значит. Да. Пару таких вот плюшек, которые совсем скоро нас ждут, это, ну, с одной стороны, это полная интеграция с Google Play. Сейчас уже что-то, вот, в частности, я вам рассказывал о том, как увидеть э, источники трафика, э, то есть откуда люди приходят на вашу страницу Google Play, э, но в дальнейшем будет еще более, скажем, тесная интеграция этих двух систем и вы сможете видеть очень много информации, в частности там э, изменение позиции ваш, вашего приложения в Play и, и много всего другого. Э, вот, то есть вы можете просто привязать свое приложение указать, что да, вот, вот это мое приложение, оно находится на Play. И я хочу видеть информацию с него в Google Analytics. Да. Ну и кроме того, э -э да, ну это, собственно, то, о чем я рассказывал. И... Да, спасибо большое. Если у вас есть какие-то вопросы, буду рад Для фіча Є фіча реферал трекінгу, але вона працює тільки, якщо ми переходимо по цій углів з мобільного девайсу і скажемо через android Market в мобільній Чи планується додати таку саму фічу веб-версію Android-Market? Ну, для для веб-версии, очевидно, вам сейчас нужно пользоваться помеченными углами. То есть вот, если, если кто-то знает, UTM-параметры есть такие. То есть когда вы э, зашиваете в ссылку информацию о трафике, название рекламной кампании, э, источник, то есть очень много-много информации можно передать прямо в ссылке, и эта информация она сразу же попадет в отчеты. Google Analytics. То есть пока, пока обход такой. По поводу планов, э, планов там, э, интеграции этого, в, ну, я, к сожалению, не могу, не могу, сказать, это, это знают разработчики. Как мы. А, ну, у, нас, у нас все просто анонсируется по факту. Окей, давайте подякаем Евгену.